Другие нетрезвые челнинцы покатались на 30 тысяч рублей. Именно на такую сумму грозит штраф 3 мотоциклистам. Помимо этого, они попрощаются с возможностью управлять своим транспортным средством. Все они были задержаны в пьяном виде. Накануне сотрудники ГИБДД провели рейд по выявлению нарушителей именно этой категории. Однако за время акции выявили и другие факты пренебрежения правилами дорожного движения. В ходе проведения данного мероприятия были выявлены такие нарушения, как управление мотоциклом в нетрезвом состоянии, отказ от прохождения медицинского освидетельствования, управление мотоциклом без водительского удостоверения, без государственных регистрационных знаков, с нечитаемыми номерами, без страховки.